С вами все еще я, Катя, и Прага невероятно красивый и прекрасный город. Но эту красоту я разделала не сразу. Так получилось, что сразу по моему приезду у меня случилась депрессия. Из-за того, что это было все очень неожиданно. И во время депрессии все, что мне хотелось, это сидеть дома, смотреть в телефон, переписываться с подругами и просто вспоминать и грустить. Наверное, это у многих цизинцев такое. Я имею в виду, у многих иностранцев, наверное, такое случается часто. Я боялась, у меня было очень много страхов по поводу того, что я не найду друзей, я не выучу язык. Что-то пойдет не так, или меня будут презирать из-за того, что я из другой страны. Но я уже говорила, каждый день я сидела дома, переписывалась с подругами, и у нас встал вопрос. В какую школу я пойду? В русскую или в чешскую? Сначала мы думали, что пойду в русскую, потому что будет проще и так далее. Я, между прочим, отметила, что я приехала летом, и поэтому у меня было целых 2 месяца, чтобы выучить, ну или хотя бы научиться говорить что-то по-чешски. И я ходила на курсы чешского языка. Это мне дало какие-то заклады, но, честно говоря, намного больше я получила от того, что я ходила в чешскую школу. Так что, Озо, если вдруг вы думаете, куда идти, в чешскую школу или в русскую, идите в чешскую. Вам это намного больше поможет, чем какие-то курсы. Окей, я сам Каченко с Будоцна. Но если быть пшеснеец, так... И сам сейчас в актеремте джио, а то 2 роки потом. Но на зачатку мой живот выпадал яко... Ве мгле. Да сажись же, найближчий будовцы сам видела добре, але це потом, то был великий отазник на конце вети. Жить же, вубес наш живот випадає яко цеста автобусем або аутем. Найближчий будовцност є видят далше не. Каждая заставка знамена ніяку част нашого живота. Треба школу, а так, обчас це то змінені, а плаваме, як коті в воді. Не віме, це дал, не віме, це буде дал, факт не віме. Боїмося, маємо страх за всього нового, а то є нормально вже це. Я сам такий, як сам жікала, мала велике страхи, за всього скоро. Я сам всі мислила, що мій живот ніде це не злепші. Мислила сам всі, що буде ноць в моєму животі. Але до кінця все то змінило, а на годні лепшій странку. Дитька вам камушки, фантастичні голки. Умім язик, ділам то, що мі баві. Нашла сам грозні моц кружку, а ходім до стрідні, на стрідні. Як випадав мій живот вже тим. Я нічого уповні іного, ніж дитька. Дитька видим всіхно ве світлих барвах. Чуємося як вдома. Я сам тоді щасна. А вже і вам всім, якщо нагоду сте в Чеську, а будете тоді жити, не мійте страхи. То є дочасне, факт. Вждіцьки за кожну ночі йде день. Світлий, а сонце встава вждіцьки. Хотіла сам жити напослед, так не бойтеся. Главу згору, вждіцьки буде щасті. Дякую за позорність, а вшею вам гезкий побит в Чеську. Я там байчний.